Здравствуйте, господа и дамы. Прошлые поколения выросли на атеизме и пережили развал СССР, наблюдали, как режим рушил храмы, а сегодня столько одаренных, и точно их дар не от Бога. Тогда надо ли радоваться, что времена инквизиции прошли? А вы задумывались вообще об инквизиции? Я задумывалась. У меня есть своя точка зрения в плане того, что кого сегодня нужно срочно на костер инквизиции.